Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма розмова на тему. Розмова досимна. Нас з вами передбачається, тому що в нас в гостях люди творчі, поетичні, співучі, які думаю, там нам. Створять святковий настрій. Ну просто тому, що сьогодні день похмурий, хочеться святкового настрою. Отже, я рада вітати в нашій студії Андрія Зотова, керівника ансамблю Art Colors Band, та Дениса Мисенчука, співака. Доброго дня вам! Доброго дня! Я вас так презентувала, але більше щось щоб розповісти, ми сьогодні будемо говорити і про творчість, і про те, що передбачається найближчим часом, так угу. але давайте трішечки настрою і музична пауза, як, угу. як то кажуть, не розпочавшись, <зас> ласка. ты Моя мелодия Я твой преданный орфей Дни, что нами пройдены Помнят свет нежности твоей Теряется вдали Что тебя заставило Забыть любовью любви? Ты мое сомнение Отже, в нас з вами буде зараз таке відкровення трошки. Отже, ми побачили і вашу таку творчість, yeah. і е, ваша творчість неможлива була б без того музичного супроводу, який надає вам Art Colors Band, yeah. Yeah. саме на цьому відео. І зараз ви співпрацюєте. Отже, е, Денисе, що скільки залежить успіх вашого виступу від музичного супроводу? Ну, на 60-70% на зависит от них и от оператора, который будет озвучивать это все. Потому что э, оператор, это, можно сказать, ну, один из, из главнейших людей, который э, должен отстроить инструменты, почувствовать, где убрать, где прибавить и, ну, музыку, мелодию. Также и солиста тоже. Если там, например, где-то что-то услышать не то, очень важна операторская игра. А давно вы сотрудничаете вместе, в тандеме, так сказать? Очень давно. Ну, Андрей пришел недавно в филармонию. И вот как он пришел, вот как-то нас судьба свела. Мы до этого не сильно сотрудничал, я лично не сильно сотрудничал с этим оркестром, потому что я солист в основном ансамбля «Узоры». И вот один раз я подошел к Андрею и говорю, Андрей, давай сделаем проект. Ну, на что он ответил, я не возражаю. И вот началась у нас совместная работа. И я очень рад, что она началась, потому что очень много людей спрашивает и интересуется, когда будет концерт, посвященный Муслиму Магомедовичу. Вот я, я еще обещал с прошлого года его людям. Но вот так получилось, что вот он только сейчас подошел к своему завершению. Программа вся готова. И Ждет своего зрителя. А вам как сотрудничать с солистом? Ну как с ним сотрудничать? Беспроблемный <с человек, радушный, всегда молодец, старается. Что надо, поправит. А для меня это вообще высшая математика. Вот вы, как руководитель, вы же занимаетесь тем, не просто пришли по да, вот как разложить мелодию на те инструменты, которые у вас есть в ансамбле, аранжировщики, да, вот эти вот. Это у вас отдельный человек или вы тоже в этом принимаете? Ну, это участие? хитрость именно самого человека, кто пишет аранжировку на ансамбль. Вот. Ну, пока я этим занимаюсь, вот. в общем, работа идет на четыре духовых инструменты или на 5, вот причем меняется кардинально потому что э, оригинал там у Магомаева большой бенд сидел вот у нас более меньший состав компактные вот, да. Да, компактные но от этого не страдает то есть звучит очень прелестно достаточно потому что уже слушали и записи и смотрели что мы играем и все это корректируется ну, вообще, вот как вы подбираете инструменты, вот те, которые есть в ансабле да? А кому какую там партию отдавать? Потому что, ну, вот от этого, мне кажется, восприятие даже самого музыкального произведения, оно же меняется, и разные струны души можно затронуть. Угу. А что вы больше предпочитаете, какие музыкальные инструменты вам они, больше нравятся? все интересно звучат в нужное время. Угу. Вот, и партии раздаются, ну, не по очереди, а действительно как-то спонтанно получается. То есть, когда пишется партитура сама, вот порой бывает очень парадоксально, например, может тромбон заиграть. Вот как вот вы слышали произведение, вот которое шло вверху. Вот и очень здорово звучит. Вот, то есть помогает а певцу. Б... Mm. А бывает так, что во время репетиции вот вы вот разложили эту партитуру я не специалист, могу что-то не так сказать, сразу говорю. И э, вот уже как бы начинаете репетировать это все, и вот своим ухом уже услышали, что что-то нужно поменять, и меняется. Да. Берется карандаш и зачеркивается, и все. Корректор, да? Да, даже такое есть, да, это здорово, что мы так можем резко поменять все. А прислушиваетесь к мнению солиста, например, что ему там не нравится, как сейчас звучит что-то. Ну, Солист быть... это главный человек, вот, от которого зависит, будет он с настроением петь, или он будет, э, в смысле, споет и не будет спать потом ночь из-за неправильных нот. Поэтому мы это все решаем сразу на репетиции. Но мы вообще не просто сегодня так беседуем, мы в преддверии этого события концерта, который состоится когда и где, расскажите. Концерт состоится 15 апреля в концерт-холле «Юность» в 6 часов вечера. Приглашены очень многие люди. Им звонят на филармонию, спрашивают, есть ли билеты, дайте нам билеты, продайте. Но дело в том, что билеты уже все проданы. Угу. Понимаете, зал будет полностью. То есть мы сейчас и зрителям это... просто набьем осколок и да. скажем извините если хотят пускай приходят мы найдем для них места обязательно мы будем рады всем кто придет и будем ждать и хотелось бы еще передать немножко настроение от вашего совместного исполнения вот хочется мне сегодняшний эфир наполнить музыкой поэтому слушаем дальше. друга. Мы нежно, мы нежно, мы нежность, мы нежность, мы, нежность, мы вечная нежность друг друга. И в даже в краю наползающей в тьмы, тьмы за гранью смертельной. знаю, с тобой не расстанемся мы. мы. Мы память, мы память, мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Я А ми продовжуємо в ефірі у нас гості, які презентують свій концерт. І це пісня нема гамаєва. Але я її взяла Не. спеціально, тому що ну, мені завжди цікаво, от як воно працювати в. Паре двум, двум солистом. Адже насколько ныточка, звязок моя будет мецный. Ну, это очень, очень сложно, можно сказать, с одной стороны, потому что нужно чувствовать партнера, нужно вложить душу. Если партнер не влаживает душу в произведение и не чувствует, не получается той отдачи, которая должна была быть для зрителя. Угу. Этого нет. Андрей, мы вас там бачили на заднем плане в червоней рубашке. Я тоже присутствовал. Вы тоже присутствовали Душкой. да, душой и телом, так сказать, и от вас зависело музыкальное сопровождение. Вы взяли этот удар на себя. И э, что вы вот как, как, как вы себя чувствуете? Как вы следите за ходом событий на сцене, когда исполняется произведение? Да, равносильно, что он сам за руку меня взял и ведет. Вот, а должен четко следить по согласию. Вы за ним идете или он за вами идет? А в зависимости, как договоримся, до. А, и как, <с от <с чего зависит результат договора? Оркестр вообще идет за солистом, но бывают иногда такие моменты, когда солист чувствует, что оркестр не может не успевает, то есть он подстраивается под оркестр, то есть это э, чувство должно быть че внутри человека, то есть он должен, так же как оркестр должен чувствовать солиста, так же и солист, то есть это обоюдное такое. Ну у вас фактически там было трио в этой песне, ну иногда подыгрывала и соло гитара. Дело в том, что у каждого музыканта, по сути, темпоритм свой в голове отсчитывает. Маленький метрономчик. Вот, но есть такое, как пение ну, хоровое или ансамбль, вот, который подразумевает э, наше качество вместе играть, работать. Вот, то есть ансамблевое звучание. Вот. Поэтому мы стремимся все быть единым, то есть дышать. Ну, ну, да, Вони сон и, и от этого да и получается. А почему именно и такое я... решение в этой песне? Почему только два инструмента из всего ассортимента? А тут больше не нужно ничего. Тут э, важно показать э, внутренние переживания произведения. То есть э, вот э, и конечно мы не спорим, как Анна Герман спела, э, она настолько прочувствовала это произведение, что не каждый исполнитель может даже передать, но мы пытаемся как бы к этому подойти, чтобы передать те ощущения, те чувства, которые должны соответствовать этому произведению. А, говоря о концерте, который предстоит 15 апреля, как подбирался? репертуар, да, ну понятно, песни Муслима Магомаева, да. но все-таки как-то там очередность и количество <с и вообще тематика, потому что ну репертуар бы многоликий у исполнителя. Репертуар подбирал я. Почему? Я вам объясню. Я назвал концерт с любовью к женщине. То есть я хочу передать те чувства, те эмоции, которые передавал Муслим. Тамаре Синявской. Он же посвящал все песни ей, поэтому у меня в концерте будут звучать все песни, посвященные женщине. Вам эта идея как была? Подхватили? Конечно. Чем аранжировка будет отличаться? Какие инструменты в вашем оркестре передают именно чувство вот этих к женщине? Они все передают. Мы все мужчины. Ударные инструменты. Мы все передаем, да. Кто как может, да. Аранжировки у нас отличаются немножечко. Мы более их сделали современными, приблизили к нашему времени. Но и не ушли от того времени. То есть люди не смогут сильно различить. Мы как бы их украсили. Немножко украсили инструментами. Ну и опять же, музыку предлагаю для того, чтобы разнообразить нашу с вами беседу. Все равно словами всего не передадим. Конечно, конечно. По бродит лето, солнце льется прямо с крыш. потоки солнечного света. тебе навстречу, И я несу тебе цветы, Как единственно на свете королеве красоты. А я одной тобой любуюсь, И сама не знаешь ты, Что красотой запишешь любую королеву красоты. И даже сам я не заметил, Как ты вошла в мои мечты, Ты милее всех на свете, королева красоты. Я. Ты жизнь и счастье, любовь моя Красавиц видел я немало И в журналах, и в кино Но ни одна из них не стала Мне милее все равно И даже сам я не заметил Как ты вошла в мои мечты Ты милее всех на свете, королева красоты иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственно на <music> свете королеве красоты, как единственно на свете королеве красоты, как единственно на свете королеве красоты. Ну вот Приблизительно такое настроение. Нас ждет да. на концерте, который состоится 15 апреля. Еще раз, в концерт холле. Концерт холл юность 15 апреля в 6 часов вечера. 6 часов вечера. Приходите все, мы будем вам рады. Ну, еще скажите, какое, какое время он будет длиться, на какое время запасаться вот такими положительными делами. Концерт эмоциями? будет длиться полтора часа. Угу. Полтора часа будет длиться, да. Приедут гости будут приветствовать, поздравлять наш коллектив и меня. Так что будет очень интересно, приходите все. Мы уже заметили, да, будет интересно. С таким настроением, с такими песнями. А вот скажите, вы когда поете, особенно вот такие песни, кого представляете вы? Я себя. Себя представляю, потому что эти песни звучат во мне, внутри меня. Я очень давно хотел, планировал сделать этот концерт, и это мое, как говорится, давнее желание, которое сбылось. Угу. В детстве, наверное, там еще акуратно. В детстве тушили. тренировался. Да. Ну а может, девушку, образ какой-то любимую, королеву красоты? Образ. Образ есть. И девушка есть, жена моя. Я всегда, когда пою на сцене, я всегда все песни про любовь посвящаю ей. А дома поете? Дома пою, да. Но соседи иногда стучатся в стену, и, <свят> <свят> и я понимаю, что надо прекратить. Ну, а жене? А серенады? Жене моей. Жена меня слушает практически каждый концерт, потому что она со мной вместе работает. <свят> Поэтому да, приезжает со мной на концерт и слушает меня со своими подругами. Uh -huh. Андрей, а у вас какие-то особые пожелания к этому концерту были? Ну, вот. ну, все зависит от подготовки, конечно, к концерту. То есть нужен звук, нужна сцена, вот опять же инструменты. То есть мы свою работу практически выполнили. То есть сделали программу, приготовили. Вот, и в общем уже не дождемся когда будем выступать угу. вот, потому что событие важное действительно вот мы подняли пласт культуры такой немножко необычный вот на наше время и на возраст в принципе но он пользуется популярностью потому что мы уже выступали с денисом вот, и он очень важный. Персона, так сказать, <laughs> вот, важная персона, да. Просто зритель любит меня. Я как бы э, показываю в песнях то, что им хочется слышать. Угу. Понимаете, ну. Вы солировать там будете сами. Сам, да. Угу. Я полностью буду весь концерт солировать и все, все произведения Магомаева все полностью буду петь. Ну, мы только остается пожелать вам, что все прошло успешно, чтоб что задумано то исполнилось. Да. что ну я не сомневаюсь, что каждый, кто будет присутствовать на этом концерте, идет просто с великолепным настроением. Получит массу удовольствия. Я постараюсь сделать все для этого, передать и подарить настроение. Спасибо вам зрителю. огромное. Спасибо за сегодняшнюю беседу. Ну а Це була програма розмова на тему з цікавими гостями, з цікавими піснями. Хай залишається з вами добрий настрій, незважаючи на похмуру погоду, а сонце обов'язково роз'ясниться. Отже, до побачення.